Глава Татарстана Рустам Минниханов тут на днях высказался об обстрелах своего региона в том духе, что защищать кого-то от дронов – это не проблема власти. Каждый собственник предприятия должен решать эту проблему самостоятельно. Купить комплекс БУК, например. Ладно, это он не говорил. Это выступление Минниханова рифмуется с конфликтом Владимира Соловьева и белгородцев, посмевших возмутиться бездействием власти при обстрелах. Мы видим, что коллективный аппарат управления буквально просит граждан не вертеться со своими жалобами под ногами. Еще и раздражение при этом не скрывает. Казалось бы, речь идет об обычном хамстве офигевших чиновников. Но дело тут в том, что они могут так себя вести, и это важнейший ресурс нашего режима. Именно он позволяет вести войну. Так что давайте сегодня в этом разберемся. Если все обобщать, то именно в этом сила режима Владимира Путина и состоит. Чиновники могут в любой момент сказать гражданам: слушайте, ваши издержки от наших действий – это ваши проблемы. Просто взглянем на общую картину. С начала полномасштабного вторжения прошло 25 месяцев. BBC и Медиазона насчитали более 50 тысяч погибших по публичным некрологам. То есть учли лишь тех, кто был признан погибшим, чье тело вернулось в Россию и было похоронено, и о ком написали некролог, который, к тому же, надо было еще и найти. И вот это, очевидно, очень сильно заниженное число составляет 50 тысяч человек и приближается к потерям США во всей войне во Вьетнаме за 10 лет. Можно судить о количестве умерших не только по некрологам, но и, скажем, по наследственным делам, которых «Медуза» насчитала 85 тысяч. Тогда подтвержденные потери России уже превысили и американский Вьетнам, и советский Афганистан, и обе чеченские войны вместе взятые. И понятно, что реальные цифры еще больше и давно превысили 100 тысяч. Россия за 2 года войны потеряла как минимум население Магаданской области. И это, если вообще становится темой для обсуждения государственных СМИ, то уж точно не магистральной. Рассказывают о небывалом росте зарплат, но растут-то они во вполне определенных секторах, а для всех остальных растут только цены. Россия стала радикально более дорогой страной, чем была до войны. Не просто ж так люди переживают о подорожавших на 40 рублей за десяток яйцах. Их потребление стало хуже за это время, причем хуже заметно. Если живешь в столице и читаешь только Facebook или Twitter, то может сложиться впечатление, что вся Россия поголовно завтракает в кофемании, ужинает в бутчере и закупается продуктами домой во Вкусвилле. Но нет, это не так. Подавляющее большинство наших сограждан экономит на еде и живет, переползая из кредитов в микрозаймы. И они ничего от этой войны не выиграли. То же самое касается и экономических новостей в целом. Можно сколько угодно рассказывать, как все хорошо, как все успешно преодолели санкции и окрепли, но при этом держать курс рубля ставкой в 16% и анонсировать еще и рост налогов. Или вот Белгород. Он уже давно стал в полной мере прифронтовым городом. Если полгода назад под обстрелами, постоянными обстрелами было только Шебекино, то теперь уже столица региона обросла укрытиями, и это подается как норма. Обстрелы российских нефтеперерабатывающих заводов стали настолько массовыми и интенсивными, что повлияли на рынок нефтепродуктов вообще в целом. Вновь дорожает бензин и дизель. Или взять хоть вот этот прилет в Казань. Ведь это не только атака непосредственно по территории, где делают дроны. Это еще и атака на дальности в 1200 километров. Получается, что вся территория Центральной России почти до Урала, где проживает львиная доля населения страны, покрывается ударами беспилотников. К чему я это рассказываю? А к тому, что у мантры «Россия войну не замечает» срок годности давно вышел. Все-таки до Казани, кажется, никакие боевые действия со времен Ивана Грозного не докатывались. Все так или иначе войну-то заметили. Кто-то по отсутствию привычных продуктов в холодильнике, кому-то снаряд во двор пролетел, кому-то в подъезд похоронка пришла, а кому-то мужа государство пообещало вернуть только по частям или в гробу. Человек, попавший в наши дни из довоенного времени, не сказал бы: «Ой, слушайте, так вот все как было, так и осталось». Совершенно за эти 2 года страна не изменилась. Но нет, изменилась и еще как. Но преимущество Путина и сила его системы не в том, что он изобрел какой-то волшебный способ вести войну без последствий, а в том, что авторитарные режимы умеют перекладывать последствия своих действий на граждан. Они могут растрачивать ресурсы страны безнаказанно до некоторого времени.
У авторитарного режима есть аппарат пропаганды. Он существует не только для того, чтобы продвигать нужные темы, но и для того, чтобы игнорировать вредные и опасные. Представьте, что обстрелы Белгорода или атаки дронами освещаются в федеральном эфире так, как в 90-х или в начале нулевых освещалась каждая катастрофа, от теракта до аварии на шахте. Или вот как, не знаю, катастрофа с подлодкой Курск. Представьте, что по телевизору каждый день обсуждают рост цен, что окопную правду вот с коском отношений командиров и мясных штурмах несут не на Z-каналы, а в мейнстримные медиа. Что в вечерних новостях показывают прибывающие в Россию гробы и матерей, убитых горем, которые гробы эти встречают. Представьте, что в официальном обороте вообще допустима другая точка зрения, что меня можно по телевизору посмотреть. Даже если не на уровне там свободных 90-х, может, не по телевизору, но хотя бы на уровне конца нулевых. И ответьте себе на вопрос, как долго в такой реальности удалось бы вести войну? В нашей же реальности режим замалчивает неудобные для него моменты, перекладывая тем самым последствия на каждого гражданина и предприятие в отдельности. Глава Татарстана все-таки, наверное, слишком разоткровенничался, прямо сказав, что приходить на работу нужно со своим ПВО. Но вообще-то все так и есть. В закрытой системе, где граждане не могут с государства спросить за созданные им проблемы, в такой системе государство может себе позволить любые издержки от войны. Ведь в Белгороде не начнется всеобщая забастовка с требованием прекратить войну. А если и начнется, то узнают они единицы, потому что ведущие СМИ ее проигнорируют. Или вот выборы. По идее, на них можно бы прокатить власть, если она не нравится. Но у нас все это закрыто, и пенсионеры, которым перестало хватать на яйца, власть прокатить на этих выборах не могут и даже не задумываются об этом. Поэтому Путин внешнему миру кажется очень сильным. Кажется, что он может бесконечно делать, что хочет, что все ему нипочем, а ресурсы его неисчерпаемы. Что он может спокойно пройти путь от специальной военной операции до мобилизации, обстрела российской территории, ужасающих потерь и не понести за это никакой ответственности. У западных союзников Украины все работает иначе. Едва поползла вверх инфляция, тут же начинают бастовать все подряд. Люди выходят на улицу, растет поддержка оппозиционных сил. А как только дешевое украинское зерно хлынуло на европейский рынок и уронило цены, фермеры засыпают навозом все центральные площади. В вопросе санкций, в вопросе любого противостояния с Путиным западные политики вынуждены постоянно прикидывать, к каким немедленным последствиям приведут их действия. Как общество отреагирует на новые тарифы на отопление, например. Что делать с закрывшимися в результате разрыва товарных цепочек предприятий? А с людьми, потерявшими работу? Люди в Германии или во Франции, потеряв работу, не пойдут решать свои проблемы путем поиска подработок и неформальной занятости. Они выйдут на улицы, а потом возьмут и проголосуют против нынешней власти на выборах. В авторитарных режимах этот механизм разрушен, что порождает иллюзию ее неуязвимости. Существует такое чрезвычайно редкое заболевание, как врожденная нечувствительность к боли. Оно есть всего лишь у нескольких сотен людей по всему миру. На первый взгляд кажется, что это и не заболевание вовсе, а мечта. Что из таких людей могут выйти, например, идеальные солдаты, спортсмены или шпионы. Попробуй-ка пытками выведай из них какие-то секреты у того, кто боли-то не чувствует. Кажется, что их жизнь идеальна. Никогда у них такого не будет, что на 8-часовом перелете зуб заболел, и от того хочется в иллюминатор выпрыгнуть. Упал в детстве с качельки, отряхнулся и дальше пошел. Но это только кажется. На практике это убийственная патология. Каждый пятый, рожденный с ней, не доживает до 3 лет, умирая от перегрева, потому что не чувствует жару и, как следствие, не потеет. Те, кто выживает, проводят всю свою недолгую и несчастливую жизнь на больничном режиме, потому что единственный способ обнаружить проблему у пациента без боли – это обследовать его в режиме нон-стоп. Иначе первым симптомом почти любого заболевания будет смерть. Нормальная политическая модель как нормальная нервная система. Где-то стало плохо, сигнал тут же добрался до мозга и не уйдет оттуда, пока проблема не будет решена. Почки сами собой не пройдут, надо идти к врачу. Недовольные машинисты сами собой не успокоятся и забастовку не прекратят. Придется вести переговоры и повышать зарплату. Многие политики вовне страны завороженно смотрят на Путина. Ведь, казалось бы, он с разбегу влетает головой в стену и пляшет Камаринскую на раскаленной плитке, но ему все нипочем, даже не морщится. Мечта, казалось бы.
Но смотришь в его медкарту, а там все не слава богу. Сердце шалит, печень воспалена. 24 июня прошлого года аппендикс так лихо лопнул, что едва мозг из черепа не вынес. Но выглядит и ведет себя путинская система так, будто еще лет 300 проживет и нас всех похоронит. Эта иллюзия знатно демотивирует. А способность создавать такую иллюзию выглядит почти как Супермен. В его стране, обществе, экономике может происходить что угодно, но высшее начальство во главе с самим Путиным всегда будет жить отдельно. На них ничего особо не повлияет. Борьба в таком случае выглядит бесполезной и обреченной. Но надо помнить одну простую вещь. Если мозг не чувствует боли, это не значит, что травмы нет. Более того, именно из-за этого эффекта, из-за сознательного обрубания болевых сигналов, авторитарные режимы и рушатся столь внезапно. Задним числом всегда очень сложно понять, что вообще случилось, почему же оно вдруг взяло и рухнуло. Вот был режим, который все контролировал, пропагандой и насилием обеспечивал лояльность. Еще в понедельник никаких оппонентов у этого режима и быть не могло. Люди боялись даже подумать о переменах, всецело погружались в решение собственных проблем. А потом режим хлобысь и вдруг помер. Но прямо перед кончиной кажется, что этому финалу, всегда бесславному, иногда жестокому, ничего не предшествовало. Вот вчера еще как утес стояло государство Советов, а тут распалось просто в прах. Тут-то и выясняется, что ни одной целой кости-то, ни одной здоровой клетки в этом организме уже давно не было. Но это не в один день случается. В таких государствах уже довольно давно все умерло и сгнило еще задолго до падения режима. А потом просто в один момент у страны кончаются ресурсы на поддержание начальства, которое так и не смогло это осознать. Когда глава крупного региона предлагает людям сбивать дроны своими руками, или когда главный пропагандист Соловьев называет жителей Белгорода, посмевших жаловаться, тварями, это может выглядеть как сила режима. С таким режимом, казалось бы, бесполезно воевать. Ведь если вы вынуждены думать об экономике, если зависите от граждан, от общественного мнения, невозможно воевать с тем, кто готов положить все и вся на алтарь своих амбиций. Для вас рост инфляции на 2% проблема, а Путину 100 000 грохнуть, что позавтракать. И неважно, насколько больше у вас ресурсов, российские власти все свои могут положить, а вы нет. Западные политики со своими гражданами договариваются, а Путин может над Кремлем растяжку повесить. Идите нахер со своими проблемами. И ничего ему не будет. ЦИК снова нарисует 87%. Но правда в том, что разрыв обратной связи – это не решение проблем. Такое действие всегда приводит к их накоплению и откладыванию до первого же момента, когда придет настоящая беда. Мы видели репетицию такой беды в момент Пригожинского мятежа. И оказалось, что в момент кризиса старцы в Кремле предоставлены лишь сами себе. Им бесполезно записывать обращения к тем, кого они считают населением. Так вот и получается, что если обстрелы, дроны, смерти на войне – это персональные проблемы граждан, то шея Путина в петле – это персональная проблема Путина. А потом все удивляются, как же такой весь из себя здоровый и цветущий режим так вот взял и сдох одним днем. Но дело в том, что он не был ни здоровым, ни цветущим. Это был просто хороший грим. До завтра.